Хей, всем привет, дорогие друзья, с вами я, Geox Channel, и я в своей деревне жителей. И сегодня я запланировал кое-что в доме обустроить. Сейчас, вот. Я подумал, скоро же зима, ребят, а дома не очень-то у меня тут и тепло в доме. Нужно, я думаю, построить какой-то камин хотя бы. Так, ну тут, блин, подождите, а у меня есть тут книжные полки. Где бы мне его построить тогда? Значит, надо выход вот это чтоб к трубе дымовой. Получается, это тут надо где-то это строить. Тут под этим, под лестницей. Ладно, я сейчас посмотрю, как она у нас будет проходить, эта труба. Ага, или трубу не будем строить, не знаю, короче. Берем для начала так, вот это все перемещаем туда, в инвентарь. Ага, я вообще планировал сегодня заняться обычными своими фермерскими, но потом вспомнил, что дома прохладно, нужно как бы сделать камин, да. Так, нам понадобится кирпич. Теперь полублок кирпича. Я так думаю, где-то или нет такого. Подождите, есть. Это кирпичная плита. Все. Железные прутья понадобится, решетка. Так. Так, еще. Ну, в принципе, зажигалка. Даже можем замесить зажигалки, чтобы если не хотим, чтобы оно сейчас горело. Сейчас вам покажу. Мы берем костер. Ну, я сейчас буду обустраивать и покажу. Так, это получается два блока. Так, чтобы надо аккуратно, чтобы дом не сжечь. Это получается, я тут, наверное, сломаю. Вот тут будет у нас не дерево, а кирпич, потому что может загореться, и это плохо будет очень. Вот тут, например, делаем. Жалко, конечно, домик, ну ладно. Делаем вот так, вот тут не будем уже. Так, делаем. Тут ставим костер аккуратно. Заграждаем это все прутьями железными, чтобы кот туда не залез или решил. Еще что-то. Так. Ну неплохо получается. Да. И вот так как-то надо. Видите, пара идет. Надо тут. Ё-моё, аккуратно. Так, надо тут. Блин. Все. Тут на. Не, подождите, а где нам надо, чтобы. Надо дым, чтобы выходил. Вот. Блин, из-за дыма ничего не вижу. Надо потушить. Ой. Так, вот. Получается, это мы крышу сломали чуть-чуть, да? Ой, ничего не видно. Ладно, я сейчас залезу наверх, чтобы нам так удобнее было. Это тут, тут ступени идут. И вот тут у нас будет проход. Дымовая вот это вот. Как называется? Чтобы дым выходил. Вот. Надо еще его сделать так красиво как-то. Блин. Сейчас так-то не очень получилось. Ну, блин, дерево загорится. Если, блин. Вот стенка чуть-чуть некрасиво получилась. Ладно, я придумал, что можно сделать. Я подумаю, что сделать можно. Машина, ты куда? Блин, машина у меня аж сюда выехала. А почему? Не понял, кто угнать хотел что-то? Ладно. Так, блин, я даже не знаю, как тут придумать, чтобы какую-то нормальную дымовую трубу. Ладно, пускай так будет. Ой. Так, чтобы у меня дым выходил, это получается. Надо проломать. Так, значит, вот так вот получается. Хотя зачем? Я его просто... Ой. Я его просто вот так накрою. Ой. Не так чуть-чуть сделаю. Я сейчас просто вот так, смотрите, ребят, я просто положу вот эти вот плиты. Для красоты обложу так. Вот, наверное, не. Вот так пускай будет, да.
И думаю, нормально. Если что, костер вот так сделал, тут зажигалка, вот так. Если у меня так получится. Не получается. Я забылся, как костер тушить, ладно. Блин, крышу, конечно, поломал. Значит, крышу назад делать надо. Блин. Мне крышу еще делать. Ай, ребят. Ладно. Ой. Чуть не нажал запись закончить. Так. Теперь мне еще чинить надо крышу. Ну, ё-моё. Ладно. Блин. Надо сделать нормальную... Ой, нормальную погоду. Это нам надо погода, ясно. Так, ребятки. Так, давай дождь заканчивается, блин. О, все. Так, вот. Кстати, ребята, вы меня просили в комментариях снять ролик с Эндергеймером. Мы постараемся снять с Эндергеймером. Только вот это, ну, не прямо вот это. Ну, когда у нас получится, тогда и выйдет ролик вместе с ним. Мы планируем, ну, я не знаю, как он. Мы, может, заснимем или, может, зомби-апокалипсис, эти продолжения. Если хотите, можете написать в комментариях. Если хотите продолжение зомби-апокалипсис. Если вы хотите реально. Ну, пишите, что вы хотите, чтобы мы сделали. Так, все, починил вроде бы. И да, так, ну все, это можно из инвентаря вот выкинуть. Все, о, мотыга моя, надо испытать бы ее. Так, отопление дома сделали, вот и хорошо. Так, у меня тут засажена грядочка, блин. Надо найти, где можно прополоть. Так, там житель вроде бы это сделал. Так что мне остается делать, я не знаю. Так, смотрите, тут житель засадил. Давайте вот так и вот свою посадим. Все, житель. Думаю, не против. Ой. Присед случайно сделал. Вот. О, торговец, что ты там продаешь? Торгаш. За 13 изумрудов кирку. Вот это, что это у тебя за... Что это, шелковое касание 1? Не знаю, ребят, мне дорого. Что ты там завысил цену слишком, 13 изумрудов. О, поводок может пригодиться. Так, что тут? Ага, тут грядки. Да, блин, за меня жители уже все сделали. Капец, ребят, мне ничего даже я не сделал тут, по сути. За меня все жители. Так, вот, что могу еще показать. В принципе-то и показывать и больше нечего. В принципе, сделали камин дома. Ну, давайте я ради такого, так сказать, экшена на машине прокачусь. Давайте возьму я вот так номерки. Вот так. Давайте я так возьму свою. Не, я вот эту брать не буду. Погоняем на этой, ребятки, машины. Вот сесть. Так, заводимся. Так, жду. Все. Ой, ребят. Так. Аккуратно. И давайте вот так поехали. Ой, что-то сильное разгон набрал, ребята. И теперь давайте... Ой, в пещеру не упал. И давайте вот так назад по деревне. Погоняю по деревне. У нас, блин, минус в том, что у нас деревня на воде стоит. Знаете, дороги нету. Вот, смотрите, видите, вот я еду, например. Дорога есть, но... Ой, аккуратно, чуть в воду не заехал. Видите, дороги мало. Я не знаю, ну мы тут мы на океане, ну, практически на океане живем. Ну, я не буду, типа, тут застраивать что-то, пускай таки будет. У нас будет такое озеро небольшие. Что это у нас тут? Огород. Ой, жители Взыняй, случайно на грядочке заехал. Вот, давайте можно еще обкатать. Тут я уже не проеду, ребятки. Вот, не проеду. Вот. И вот так поехал. Опа. И теперь надо припарковаться. Так, теперь заезжаем. Аккуратно. Так, надо машину поставить аккуратно. Так. Итак, все.
Вроде бы поставил. Да, поставил аккуратно я машину. Все, ребятки, вот, я покатался на машине. Фух. Ребят, 10 минут ролик, ого. Так, ну, в принципе, я накатался. Блин, тут надо, конечно, стены будет что-то сделать. Ладно, ребят, думаю, накатался. В принципе, на этом мне все. Мы сегодняшнюю задачу, которую я запланировал, так и было в плане роликах. Я просто что-то вначале немножечко сбился. Но это, думаю, ничего страшного. И да, ребят, вот, мы сделали вот такой шикарнейший камин. Теперь зимой будет тепленько. Буду для вас зимой. У меня, кстати, будет зимой целый месяц каникул. Буду вам пилить ролики, буду каждый день вам ролики запиливать, если получится. Можете идеи писать, а потом я буду их снимать. Кстати, то, что вы захотите, и тот комментарий, который больше лайков наберет, и будет идея следующего ролика, и буду снимать. На этом у меня все, в принципе. С вами я буду прощаться. С вами был я, ваш любимый Geox Channel. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайк и писать комментарии. Подписывайтесь на канал обязательно, другалечки. И на этом у меня все. Я буду заканчивать. С вами был я, Geox Channel. И всем до скорых встреч. Всем пока.